Почему еще это утопия? Потому что если человеку сказали «люби себя», и он начал это делать, то он может перейти в такую эгоистическую позицию «люби себя, чихай на всех». Только это не про любовь к себе, это про избегание реальности. То же самое, когда женщина, например, начинает ходить по косметологам, по массажистам, начинает позволять себе все, украшать себя, но внутренне это ее никак не насыщает, потому что ей сказали «ты люби себя, позволяй себе все». Но внутри у нее нет любви к себе, это просто компенсация, внешняя компенсация.